Всем привет! Многие люди, начинающие прыгать в длину, часто сталкиваются с проблемой нехватка взрывной силы прыжка. Сегодня мы разберем топ-3 упражнения для взрывной силы. На третьем месте упражнение прыжки с ноги на ногу с продвижением. На втором месте упражнение лягушка. Делается из положения полуприсед с максимально быстрым выпрыгиванием вперед. И на первом месте самое эффективное упражнение для взрывной силы – это прыжки на возвышенность с последующим выпрыгиванием. Не забудь поставить лайк. Всего доброго!